Всем привет! С вами Союз Рантье, эксперты загородного отдыха. Сегодня мы в Юкках будем осматривать вот этот вот великолепный домик. Бассейн, камин, куча комнат. Все очень-очень классно сделано. Ну, пойдемте по порядочку. Так. Парковка. Ну, машин на 5-6 можно разместиться. Здесь поднимаемся на второй этаж. Здесь огромная веранда. Где там лежачки? Заходим в прихожую небольшая. Здесь у нас санузел с душевой. Здесь гардеробная нужно будет. Дальше попадаем в зону гостиной. Метров где-то 50 она. Здесь можно спокойно расставить столы, стулья и провести небольшой банкетик. Камин работает, диванчик здесь тоже оставляются спальные места, телевидение, Wi-Fi, все есть. Так, дальше здесь проходим кухня. Вот плюс-минус такая посуда, сервировочка. Вот, здорово. Кухонная зона, барная стойка есть, посудомойка. По посуде тоже все хорошо. Вот как гостиная выглядит с этой стороны. Так, на первом этаже еще, здесь вот выход на террасу. Вот. Здесь две спальные комнаты. Так, комната номер 1 с спальной кроваткой. Вот. И здесь спальная кровать. И планируются дополнительные спальные места. Так, по первому этажу все, поднимаемся на второй этаж. Уже все готовится к Новому году, зима начинается. Так, на этом этаже 3 спальные комнаты и ванная. Комната номер 2. Спальная кровать, полуторка. Потом здесь у нас шикарная ванна. Здесь комната, спальная кроватка, здесь тоже будут доп. Места. И зеркальная комната то же самое. По идее, по проекту, вот в этом, вот эти двух местах, там такая ниша, так скажем, там будут делаться 2 детские комнаты для мальчиков и для девочек. Плюс здесь еще диванчик будет стоять. Так, как это выглядит сверху. Так, по спальным местам, по гостиной прошлись. Пойдемте спускаемся в цоколь. Там нас ждет теплый большой бассейн и комната отдыха. Так. Камин. То есть это камин, он же печка. Вот здесь красиво, в бане тепло. Так, здесь давайте справа налево. Санузел, не бегать далеко. Здесь будет комната с двуспальной кроватью. Сейчас она на ремонте. Так, ну и здесь у нас небольшая комната отдыха с там, кроваткой. Тоже будет диван. Так, эта часть ванная. Там баня. Здесь небольшой предбанничек, где там посидеть, отдохнуть, может быть, и душевая.
Вот. Попадаем здесь. Свежик. О, слушайте, ну уже тепло, уже хорошо. Буквально зажгли его. Довольно-таки серьезная печка стоит. Вот буквально 15 минут тепла. И уже здесь градусов, наверное, 40 есть. Так, дальше даем чашу бассейна. Вот он. Большой бассейн, 9 метров на 2,5. Можно даже поплавать, так скажем, погрести, 3-4 грибка сделать. Глубина 1,5 метра, температура воды градусов 25 точно есть. Вот, есть круги, ну все погода. Вот, так что так, прямо можно покупаться. По бассейну все. В принципе, мы обошли с вами весь дом. Классно, здорово. Welcome.